Определение дома. Жил я достаточно долго. Где я умру, неизвестно. Определение дома. Определение места. Все опознать его силище, запечатлеть его в слове. Я родился на Васильевском. Мать и отец в Могилеве. Внучки родились в Израиле, рядом с погибшим Содомом. Кто растолкует мне правильно, что мне считает своим домом? Гнал ураган меня галсами, с яростью невыносимой. В спальный мешок забирался я, пахнущий дымом и псиной. Север пургой меня подчивал над океаном бездонным. Кто объяснит мне доходчиво, что мне считает своим домом? Долго не ведал я баловень истины в горьких обладках. Жил я подолгу на палубах разных судов и в палатках, там, где для мыслей подобных попросту не было времени. Определение дома, определение племени, живший стихами и песнями, был бы, возможно, всегда я счастлив с подругой, если бы не появлялась другая. Таинство детского лепета, блин, что останется комом? Кто объяснит мне бестрепетно, что мне считать своим домом? Предки, что газом удушены, вообще исчезли могили. Домы в блокаду разрушены, люди обжили другие. Необратимо потеряно все, что с рождения дано нам. Кто объяснит неуверенно, что мне считать своим домом? Город ли желто-медовый, этот заснеженный мысли? Определение дома, определение смысла жизни, что теплится вроде бы, значит, не кончился порох. Определение родины, призрачной точки опоры.